Доброе утро, в эфире Толковый печник. Ну, приступаю сейчас к разборке вот этого объекта чудесного. В принципе, все как бы устраивает в объекте, камин устраивает заказчика. Но вот печка не устраивает, потому что, во-первых, обратите внимание, это лицевой обольский кирпич, он даже не обожженный. То есть он холодной прессовки, он предназначен только для кладки стенок на улице. Вот как бы один нюанс такой у этой печки оказался. Второй момент, значит, топка здесь была перекрыта на уголочке, уголок стоял. Ну, кирпич полопался верхний, футировки как таковой я тут не вижу. Так, вот видно, что перекрытие, топка, ну, ее практически нету. То есть здесь треугольный сводик небольшой, высота в 2 ряда на ребро, и там еще там. Получается, что как бы горение в топке не заканчивается, а горение продолжается, вот в хайло выходит, и дальше идет горение в каналах. Соответственно, на наружной стенке температура очень высокая, вот, поскольку здесь идет процесс горения. Ну и кирпич где-то потрескался, его расперло, где-то полопался, но поскольку он, видите сами, лицевой обольский кирпич. Вот, как бы задача моя сейчас эту печку разобрать, камин оставить, вот, в трубу, соответственно, тоже ставить. Вот, ну и дальше я как бы дальше я потом составлю проект, смету и приступлю к кладке новой печки. Может, она будет такой же конфигурации, может другой. Я посчитаю теплопотери для этого помещения и сделаю такую печку, которая нужна. Вот так вот. Так, что я еще хотел сказать? Впрочем, ладно. Ну, сделаю я это бесплатно, разборку печки. Вот, во-первых, мне как бы сам заказчик понравился, во-вторых, ну как бы мне разрешено сейчас не так разбираться, как я обычно разбираю, очищая каждый кирпичик, а просто взять эту кучу и свалить в груду. Вот, тем более, что тут печник предыдущий добавлял цемент в раствор, и швы, соответственно, скорее всего, не будут поддаваться нормальной разборке. Тут еще есть много всяких нюансов. Например, вплотную стенка стоит к печке. Здесь нет возможности на расширение работать. Хотя бы зазорчик 5-миллиметровый там проложить какой-нибудь термоизоляцией. Тоже бы как бы, ситуацию бы не спасло, но это нужно делать. Вот пока все. До новых встреч в эфире.